Нам вдалося поспілкуватися з Олександром Ярославським. Чесно кажучи, спілкування було дуже-дуже довге. І в мене особисто склалося враження, що зараз він дуже близький до того, щоб повернутися у футбол, у харківський футбол. Вы читали інтерв'ю вот останні? Це взагалі каке-то. По-перше, неуваження к самому себе, як человеку. Это удивительно, что так. Хотя, наверное, удивительно, ничего нет, наверное, человек без образования. Я его видел два раза в своей жизни. Я ему говорю, ну, вы, если посмотрите все мои интервью, ни разу вы не услышите фамилии. Потому что я действительно ну, по сей день не знаю точно, как его фамилия. То ли Курочкин, то ли Курченко, не знаю. Ну, я не хочу там, обижать человека. Пусть почитает эти там, комментарии, там его называют. Еще <laughs>, двумя-тремя фамилиями. Он думал, что он оденет шарфик металлиста, который я создал. Сядет на стадион, который я построил. Пригласит моих друзей и, скажем так, оппонентов вокруг себя. И так все будет хорошо. Так же не бывает. Ну, металлисту надо было уделять как мы вот с Маркевичем, с Красником, с Воликом уделяли 24 часа в сутки. Это все вранье, что мне там, я вел переговоры полтора года, все решилось там за месяц буквально, потому что нагнетала же ситуация, ситуация нагнетала, я не хочу сейчас ни фамилии говорить, но она ни к чему. Нагнетала ситуация, да ну в стране все, видите, как быстро все произошло. Никто же не может сказать, что это десятилетиями или столетиями готовилось. Конечно, не хотел. Ну, а какой мне смысл было отдавать «Металлист»? Мы только вышли на вот тот уровень, который мы как бы вели семь с половиной лет. Душа болит, но собственник же заявляет, что он никому клуб не отдаст, и клуб будет играть в премьер-лиге, и будет «Шахтер» догонять, перегонять, и возьмет два европейских или один из двух европейских э, титулов. То есть, я так понимаю, Лигу чемпионов он выиграет или Лигу Европы? Металлиста нет, все, ни на данном, ни на каком этапе. Я думаю, что нет, Особенно после всех этих ну, заявлений. То есть надо. То есть никто не собирался ни у кого, я вам сразу заявляю, ни у кого ни за какие копейки, ни за три копейки, даже за за ноль не собирался забирать. Так что. Пусть там все, кто сотрясает воздух, успокоятся и сидят там где-то непонятно где. То ли в Калуге, то ли в Ростове, то ли на юге, не знаю. Хорошо есть этот бренд «Металлист», да, ну, значит, надо думать о другом каком-то клубе. То есть надо думать о футболе, скажем так. А как он будет называться, это уже второй вопрос. Но не будет «Металлиста», значит, будет другой. Я бы готов об этом думать. Я и думал об этом, и готов об этом думать. Но сейчас давать какие-то обещания я не готов, потому что, во-первых, еще не остыл покойник. Металлист, правильно. А вдруг завтра он погасит все долги и купит и металлист побежит. Ну на здоровье. Я готов рассмотреть. Но я же не единственный, скажем так, обладающий деньгами человек в Харькове. Ну хорошо, я готов там тащить саму организацию. Но у нас же, ж, как почитаешь Forbes, думаешь, а почему мы Манчестер Юнайтед не можем финансировать? У нас столько ребят с деньгами. Где они? Им же тоже можно позвонить, постучать, правильно? Харьковчан я имею в виду. Где вы, ребята, я не готов уже этим заниматься один, потому что я уже раз один раз занимался, чем закончилось, мы же знаем, да, что это не, не вещь. То есть просто так одеть шарфик на шею, сесть нога за ногу, то есть оно так работать не будет. То есть надо собираться и с болельщиками, и с властью, и смотреть честно друг в другу в глаза, и говорить, кто что готов для этого сделать, и какие гарантии дать. Это меня интересует моя, мой регион. Слушайте, мне хотелось бы прийти на стадион, чтобы все кричали, чтобы все радовали, чтобы все получали удовольствие. То есть если это будем мы, мы сто процентов все вернем назад. Потихоньку, если будет налаживаться ситуация в стране, наладится ситуация в футболе. Потому что ну, финансовая составляющая, ее никто не отменял и от нее никуда не денешься. Ну, с другой стороны, очищение тоже произошло. Ушли эти дурные зарплаты непонятные, эти какие-то контракты наравне с крупнейшими или европейского футбола, ну куда? Мы же не можем с ними тягаться. Хорош шавьер, хорош кристально, но в этой ситуации финансовой кто будет тянуть такие контракты? По 150, по 200 тысяч в месяц. Бюджет «Металлиста» последний год был 60 миллионов. 5 миллионов в месяц. Хоть бы моя жена меня не слышала.